Переходим, переходим к следующему вопросу э, в разделе Инши питания. Задержение господарских э, Докладывает э, депутат Первого округа Лив Игоревкевич. Я прошу тише. Наталья Владимировна. Я не против, чтобы вы пообщались. Мы завершим и. Уважаемые депутаты, я хочу еще... Значит, через предысторию, чтобы не было разговоров, потому что такие разговоры, я разработкой генерального плана не занимаюсь. Чтобы вы понимали все это. Потому что говорится там, вот там, на каком основании, кто его поставил. Есть такие разговоры среди депутатов. Значит, по предыстории, как это произошло, коротко. Ген... документов к генеральному плану занимался, вы знаете, всегда Виталий Валерьевич. В течение прошлого года, в течение прошлого года, генеральный план должен был сделан и утвержден согласно закону. Этого не было сделано. Хотя Гумбрик Виталий Валерьевич очень сделал много работы, это так это письма, вы знаете, что это, алкика, подготовка документов и так далее. Когда я исполнял обязанности Балуни, значит, после конференции партийной, я возглавлял на время нашу спортивную организацию, знаете, я с разрешения Балуни, это чтобы соблюсти субординацию, подошел к Ивану Николаевичу. Иван Николаевич, говорю, разрешите, пожалуйста, мы возьмем на себя ответственность, я возьму на себя ответственность для того, чтобы проконтролировать, как этот процесс идет начали с этим вопросом разбираться. Никак не делают. То есть никто ничего не делает, никто ничего не делает. А согласно закону про, регулирование мест выдивной деятельности, до 1.01.2013 года у нас он должен быть. Раз. Если его не будет, в этом случае получается, что сельсовет теряет полномочия по, полностью по распоряжению земли. В связи с этим я занялся этим вопросом. Все действия, которые будут происходить по этому вопросу, я обязываюсь докладывать там, сигнал, значит, на каждой сессии и говорить, что оно происходит. Если что-то не будет сделано или будет возможность, об этом тоже я доложу. Потому что, чтобы вы понимали, не так легко оказалось на сегодняшний день, что кто-то его взялся и начал делать. Ну, а насчет финансирования я даже вообще не говорю, я не хочу называть сегодня цифры, потому что, ну, не оперирую эти цифры. На следующей сессии могу вам об этом сказать. Но цифры там вообще не маленькие. Потому нашлось предприятие, которое является координатором проекта, предприятие, которое непосредственно с лицензионной, которое есть график выполнения работ, которое выполняет эту работу. И заказчик непосредственно сельский совет. сельский совет. Сельский совет после выполнения работ является хозяином этого разработанного генерального плана. То есть координатор проекта обязал, обязуется за свои деньги его выполнить. Опять же пойдут доводы. Зачем? Почему? Давайте не будем сегодня это обсуждать, это мы можем обсудить вопрос. Вместе с координатом проекта в любое время назначим время, когда он будет у нас в сельском Совете. или проведем, я предлагаю по-другому, привести собрание, депутатское собрание. Помните, как мы проводили. Проведем собрание, задать вопросы, получить ответы, чтобы не было никаких вот этих вопросов. Вы, позвольте, я вас дополню. Э, депутатское собрание одно, и в период 20-го 20 20 а 20 э, Ориентировочно 20 августа они обязаны выставить э, проект генерального плана на грамотские обсуждения. Он должен был быть вывешен в Сельском совете. Должны все э, предложения, в... все должны ознакомиться. Все предложения, которые должны быть, они должны быть приняты, рассмотрены, получены ответы согласно -то. И никто, вот как там там сказал, там, там это все под, под себя сделают генплан. Нет. Э, генплан это созидательный процесс. То есть это мы делаем хорошо, как бы, делаем для Славы это хорошо. У нас есть другой вопрос, который мы тоже на фракции подняли. Сейчас не хочу обсуждать, но информацию вам дам. Это э, инвентаризация села, внутреннего села. Там говорят, что инвентаризация это входит как часть генплана. Нет, она не входит. А инвентаризация, это, будем говорить, это уже процесс как карательный, это, это мое такое мнение. Потому что там будет выявляться, ага, тот кусочек земли прихватил, тот неправильно это сделал, и начнется, а там уже прокуратура и так далее. А этим вопросом, если мы будем заниматься, мы будем заниматься все вместе и все депутаты, и будем с этим всем разбираться. То есть каждый на своем участке, каждый на том участке, который знает. Вот так же самое, этот вопрос по Лесе поднял, я там не был никогда, но подняли вопрос Николай Николаевич. Говорит, да, там люди, люди, я кажется, дали им землю, они построятся, другие уже купили и опять приватизируют. Если упадет дом, мы будем опять отвечать так, как на громаду. Поэтому я выношу два договора, которые подписаны. Первый договор это касается земли, это расширение границ. Расширение границ села это приоритет э, района. Так, да. То есть там, опять же, эта, эта бумага еще не утверждена, она тоже идет. И когда вы проекте, вы все это увидите. И второй вопрос это архитектурная часть. То есть архитектурная часть, которая касается, опять же, она ну, не касается того, что у нас уже есть, которая там, где у нас сложился самостоятельно. Вот. Я прошу, выложу это предложение, чтобы эти два договора утвердить. Еще раз повторяю, деньги бюджетные здесь не используются. Те 100 тысяч, которые мы там выделили, ну, мы их пока сюда не используем. Может быть, надо будет и на тот второй вопрос, который я задал. Вот мое предложение. Я вам даю это Я прошу вопросов. пожалуйста. Как называется фирма координатор? Фирма-координатор, вы ну, смотрите, АКБ «Паритет» и предприятие «А2». Это та, кто занимается проектной работой? «А2». «А2», да? Это, вы можете знать, это, там на этой фирме работает главный архитектор, это душа своего восприятия. Я с ним познакомился случайно, ну как случайно, когда пришел, кто будет это делать. Это Шейден, так да? Вот. Ну, лицензия есть, все документы, которые не имеют права, это... На сегодняшний день оказывается, что у нас в Одессе три предприятия, которые имеют лицензию на это дело. И второе предприятие – это Инагра. Инагра. Кто -то, кто -то? Те, кто стал да, те, кто, кто стал если есть вопросы к Игорю Евгеньевичу, пожалуйста. Я хочу обратиться... Да, оно будет вывешено, потому что знаете, многие люди задают, а, да, там у меня бай, там у меня там что-то... Никто никого ничего не будет это мы не дадим. Наша с вами задача это мы не дать сделать. То есть оно должно быть сделано... Я прошу, чтобы было открыто. Ну, ориентировочно по цифрам, там была одна... Ориентировочно на сколько это было увеличиться 900. Два Мы с Александром искали эту карту. Потому вы понимаете, то за ней надо будет еще ехать. А мне я, я вам все вам защищу. Игорь Евгений, вы закончили, да? <з Saiyan> э -э Спасибо. Ставим вопрос на смог. голосование, кто за затверждение господарских договоров на разборку и э -э передачу проектной документации генплана села Фонтанка, предложенных вариантов. Прошу голосовать. Disagree. Кто воздержался? O que